Я въезжаю в стройку. В какую ты стройку въезжаешь? А вот в такую. Похуй. Мижган, я попёр. Составил третий комплекс ГТО. Что это значит? Комплекс душевных качеств. Какие душевные качества должен выработать в себе комсомолец? Я не хотел! Я не хотел!
просто убрал наглость. Зачем это делать? Писать ребят хотят. Писать? Надо писать там, где надо писать, а не там, где не надо. А вы где писаете? В туалете. Он здесь у вас? Неужели нет? И совесть есть. Не как у некоторых. Дебилы. Ебать, ты паркур? Голова, только нет плечей. Но я вижу, тучи режут солнечный луч. У меня есть слово, но нет пух. У меня есть, но нет поборов. У меня есть время, но нет сил ждать. И есть еще ночь, но в ней нет снов. И есть еще белые, белые дни, белые горы. Провалился на свой. А, не дали. Не дали? Да. Успокоился, нет? Здесь покоя нет. Ёб твою мать-то, блядь. Даришь меня. А ночью звезды бледнеют от твоих огней. И нет мне неба роднее, нет земли родней. Thank you.
цветной баку. И весь из золота соткан, и на склоне дня закатным золотом окон одаришь меня. Земли роднее. А ты что делаешь? Что делаешь? Ты что делаешь? Ну-ка нахуй, сейчас позову милицию. О, отрывай, нахуй, нахуй, а? Ты понял меня? Что? Специально сказал тебе, что тебе бошку оторвали, нахуй. Да ладно. Я тебе клянусь тебе, блин. Ну что, из нашего дома? Yeah.
машину смотрел. Вы же русские люди, да? Ну. А я тоже русский. Ну, базаришь. Бог вам судья, и все нормально. Ладно? Нормально все? Конечно. Да, а краймдога уважаешь? Че? Краймдога уважаешь? Да. Уличного пса. Да. Давай, Короче, краймдог, скажи краймдог. Да, да, уважаю. И даже горжусь. Вот. Crime Dog in the street. В другой Америке Натурально, я достал вилкой, там натуральный пенис. Вот все. Вам нравится силуэт церкви? Я, так сказать, не хочу спорить с вашим вкусом, понимаете? Но для жилья это не нужно. И Бог-то в церкви не живет. Он только лишь для определенных целей, так сказать, используется этой церковью. Юрий! Прошел!
Бледина – крупнейший производитель детского питания в мире. Блединой вскормлен весь мир. Богатство отечества и речь, и множить.